это Перун бог войны. войн. Угу. Ну, занося, в Нанося вот такую руну, они верили, что она будет помогать им во время боя. Есть, в принципе, дальше. что? Я понял. Хранящей, короче. Вот здесь вот, Шестигранный калаврат. Есть. Угу. Видишь, да? Да. Вот этот калаврат, это защитная руна. Угу. Она защищала. Это Какого года? Более тысячи лет. Вот И это, парень, вот да, это вот. Да. Вот смотри здесь. Видишь еще вот такие засечки? Есть. И вот здесь вот еще сверху есть. есть. Присутствуют. Смотри. С поколения. нанося, поколения. нанося вот эту руну, вот представь, что поход мог быть год, два, три, четыре и более. И более. Нанося эту руну, они верили в то, что это будет оберег, захисная руна, чтобы не сгорела хата, чтобы не побыла чума, чтобы не пришел басурман. И что Ось ця частина, бачиш яка, вона відрізняється від цієї. Вона зроблена з булатної вот. Так. Вона в наклепі йде. Я вірю. Ее робили наклепом. Тобто ось ця частина, це булатна У нас скільки було випадків, що вона влучає ось таку сакира в сакиру, і и, її и не вот, сюди, Батю, да, что, ее бьет, ее рубают. Вот тут а Вот такая часть была от нее стали. То есть такая очень потужная небеса. Появляется. Если разгорнуть удары... Это сила. Это не На Это не На пополам. Видит очень хорошо. И уявляется...